сегодня я буду вызывать Чарли Чарли. Нам сегодня понадобится листочек. Карандаши я брала без железных штучек, чтобы ну, под столом не было магнит так как вы моих рук не видите. Ну и взяла карандашик чтобы чертить здесь все. Итак, чтобы вам было видно, я опущу камеры чуть-чуть. Так. Вот. Мы рисуем. И не мастер рисования. Я решила вот так. Ну и все, потом вам покажу. Потому что у меня подставка не жмотка. Так. Вот, нам надо было лишь начертить хрестик такой. Разделить на четыре части. Итак, пишем. Сейчас я вам покажу. Вот um, я не знаю, как вам, но <сёк <saus> все видно. Вот. И сейчас прям наши карандаши без всяких вот этих штучек. Сломанные карандаши. Ну, один не и итак ставим их сейчас я вам точно буду все показывать итак вот. сейчас я вам это все покажу видите они стоят Вот. Итак, чтобы вам было меня видно, я должна вам сейчас еще показать как вот это все. Что скан? Короче, сделаю. Надеюсь, вам видно было. Итак. Вот. Сейчас наступит тот момент, которого мы все ждали. Итак. Чарли-Чарли, приди. Чарли-Чарли, приди. Чарли-Чарли, приди. Чарли-Чарли, ты здесь? Видите, он от, он... Он... он, ответил. Это, это я, я боюсь всяких привидений, в принципе. И так, нам надо заново поставить карандашки. Стоп, стоп. Так одной рукой неудобно. Итак. Это... Это очень стрёмно, когда ты сидишь один в квартире, и тут тебе отвечает дух. Так, вот, я поставила. Давайте мы зададим вопрос. Вот. Ты сейчас на кухне? Он не на кухне. Боже. А надо карандашки поставить. Вот так. Как я делаю все, видите. Так, спросим, он сейчас в этой комнате? он сейчас здесь. Это, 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 это не передать словами. Пробуйте сами. Ладно, давайте ему зададим другой вопрос. Только я поставлю карандаши. А, мне не ставится. Но у меня всегда проблема была, чтобы поставить карандаши. Это, это, Заик. А. Не ставится. Так. Вот. И давайте ему зададим следующий вопрос, как видите, чтобы вам было видно, что здесь нету всяких моих рук. Итак, мои руки вот лежат. Моя одна рука. Второй я другую другой держу камеру. Итак, давайте ему еще один вопрос зададим. Э -э давайте его проверим. Э -э я не знаю ивангая Гая. И... Ну, я его не я его не видела в жизни. Давайте ему спросим, я видела Ивана Гая хотя бы раз в жизни своей в реальную. Нет. Так четко, так четко вообще стоит. Он реально правду говорит. Интересно, что же будет у нас, если я у него спрошу, стану я ли, стану ли я известной на ю, на ютубе? А, он не ставит опять а карандашки. Так, вот поставили. Итак, зададим. Последний ему вопрос. Итак, стану. Чарли, Чарли. Стану ли я известной на Ютюбе? Я. Я. Я известный. На Ютюбе. Он издевается. Он просто издевается. Ну ладно. Если вам понравилось это видео, ставьте мне лайки, подписывайтесь на мой канал. И также не забывайте писать мне в комментариях. И напишите мне, пожалуйста, какое мне следующее видео снять. Я просто уже... Я... У меня много просто идей, но я не знаю, я не знаю какие вам именно снять видео. Я не знаю, что вы будете смотреть. И поэтому пишите мне. Всем пока, мои хорошенькие.